свой. Я 3 года не слышу. Ну, лечила так, без ума, без памяти, аптечными каплями насморк. Так лечила, что оглохла. Пришла к ушному, он говорит, ну что, идите к сурдологу, пусть вам вставляют в ухо аппарат. Я думаю, как-то мне не хочется. И вот тут буквально слушаю вебинар Краснова, и там отзывы говорят, что вот прошла тугоухость. Да, я начала капать 22-й виаргон в ухо и 10-ку виафтан в нос. Ну, извините меня, ну как бы 3 года глухоты, и сейчас уже появились звуки, это просто, я считаю, прогресс. Без аппарата, без каких-то капель аптечных. Еще у меня результат у внука. Он у меня, в принципе, если начинал кашлять, то 3 недели как минимум, и потом еще с месяц, наверное, постбронхиальный такой кашель. Наш 9-й виаргон делает просто чудеса. Мне его 30-го привезли в гости с кашлем, причем очень страшным, такой лающий кашель. Я думаю, ну все, ребенок у меня заболел. Пока он у меня был 30 числа, я ему 2 капельки капала в ингалятор. И по 5 капелек 2 раза в день он у меня пил. Утром он 31-го проснулся, вы не поверите. Никакого лающего кашля нет, все отходит. Мы еще 31-го ему делали раза 3, наверное, или 4 ингалятор. Попил 9-й вовнутрь, и все, у ребенка кашля не было. И у меня у знакомого по глазам очень хороший результат. У него сумеречное зрение, катаракта, он, то есть вечером ездить не может. И он говорит, когда я еду, у меня бокового зрения вообще нет. Он стал капать наши виафтаны. Буквально через 2 недели звонит мне и говорит, Ириш, я ведь вечером езжу. И боком уже начинаю видеть. Так что наши капли действительно чудо.